Привет всем, сегодня я вам покажу программу, с помощью которой я снимаю видео. А. Так, эта программа называется Бандикам. Вот э, такой значок у нас. Тут а, мы можем сделать вот. Так, вот э, здесь все у меня настроено на микрофон. На все. Этот значок нажимаем, когда вы хотите, хотите начать видео или закончить. Это стоп нажимает, ну паузу. А это, это... это... нам не нужно, чтобы открывать папку для цены. Где наш файл находится? Я все файлы сохраняю на рабочем столе, чтобы мне удобно было их. Вижу и, и все. Так. Тут можно видите в режиме недоступно. Так. Можно делать сейчас формат формат можно менять тут и а АВ. АВ АВ и есть еще МП 4 по программе, так это что я снимаю сейчас изображение вы можете там пробить что все что хотите это куда будет отправляться видео ваше Ой, то есть где ваша программка эта? так ну все я думаю что вам помог ставим комент, оставляем комментарии, я сади скину вам ссылку то есть так что всем пока до, до новых встреч